Вот такая зона новая появилась у нас для пищевых отходов. Домик такой классный. К летним заездам мы готовимся вовсю. Вот тут тоже делаем входную зону новую. Вот это у нас жилой корпус. И вот тут тоже идет ремонтная работа. Сейчас вот тут сняли козырек, все меняют. И там тоже внутри решили, ну нам надо быстро, резко, решили сделать ремонт. Решили сделать вторую пожарную лестницу, выход.